Сейчас мы находимся в посольстве Индонезии, где я буду в следующем видео пробовать индонезийскую кухню. Видите, как это все выглядит. Эти зеленые штучки, я не знаю, мне интересно, как это будет выглядеть. Вот мама, все это очень-очень интересно. Я сижу в ожидании. Это индонезийская кухня. Настройка камеры и скорость съемки. Мне интересно больше попробовать это. Это зеленые блины. Что это? Посмотрите, как красиво. Пакет забыли. Какой пакет? Окей.